Ця вулиця зараз центральний проспект, а була просто поштовим трактом, що з'єднував Миколаїв і Херсон у XVIII столітті. Розташовувалась на околиці, називалась поштовою, вестелівською, говардівською і навіть червоноармійською. Але всі нинішні херсонці знають її як проспект Ушакова. Цікаві факти про головну магістраль міста від краєзнавця Сергія Дяченка у програмі Вулиці розповідають. Херсон 18-го столетия четко делился на фортецю и передместья. Нынешний проспект отделял грецкое и купецкое передместья от фортификационной оборудования. При основании Херсона это была окраинная улица купеческого предместья И она отделяла само это предместие от территории, необходимой для защиты Херсонской крепости. Вокруг крепости должен был быть пустырь, расстоянием около 500 метров до валов, для того, чтобы в случае осады сама крепость не пострадала. К востоку от крепости было точно такое же предместье, которое называлось военное, вот, а к западу – купеческое. Почему купеческое? Потому что здесь было удобно на развилке Днепра и Кошевой устроить пристань. Центральная пристань – это были главные ворота города Херсона. Вот поэтому это пристань и такое расположение крепости, предместья определило место расположения самого предместья, где, где селились купцы. Центральная пристань находилась тогда как раз на проспекте Ушакова. Позднее она была перенесена на улицу Потемкинскую. Но потом несколько пристаней возникло, и каждая улица, спускавшаяся к реке, завершалась пристанью. Центральной улицей... При самом основании Херсона во время разработки первого плана была улица соборная. Это была целая площадь, широкая площадь, называвшаяся греческая, на ней было несколько три торговых ряда, позднее в центре этой площади возник успенский собор. И вот когда там была построена церковь успенская, уже тогда главная улица переместилась чуть выше на улицу Суворова. Пошта, навіть головна, з'явилась на вулиці тільки 1973 року, виправдавши історичну назву. А в останніх роках дев'ятнадцятого століття на місці головпоштамту було приміщення пожежної команди, в якій розташовувалась квартира Брандмейстера і Каланча. З нею велося спостереження, звеш на забалці і у воєнному форштаті. В залежності від того, в якому районі виникала пожежа, на башті вивішували певну кількість повітряних куль. Якщо пожежники виїжджали з червоним прапором на пожежу, якщо з синім на прогулянку. За пожежною вежею розташовувалась ніч ліжка імені Густава Фальцфейна. Після революції макаронна фабрика 1964-го готель Київ. Але це вже пізніша історія. Зараз про те, як поштова вулиця на околиці стала центральною магістральною. Первое свое название уже такое, э, как, как название, да, не как почтовая улица. Как название, улица получила в 1890 году. К столетию со дня, со дня смерти Джона Говарда городская Дума приняла решение э, дать название улица Говардовская. Э, тут была причина своя, потому что на этой улице... Э, ближе к вокзалу, был установлен памятник этому известному английскому филантропу Джону Говарду. Похоронен он не там, где памятник, потому что многие херсонцы думают, что это его могила. Нет, он похоронен в 7 километрах от того места, на балке Веревчина. Очень красивое живописное место тогда было, в 18 веке. Ныне это село Степановка. Потом, после революции, после этих революционных годов, они у нас длились очень долго в Херсоне, потому что не сразу большевики власть захватили этот этап. Этот период продлился до 2020 года. И она получила название в межвоенный период, мало кто знает из херсонцев, «Красноармейская». От і только після війни в 47-му году. Нинішнє названня проспекту Шакова. Вулицею Говардівською вона могла б стати знову. Зараз масово перейменовують вулиці на виконання закону про декомунізацію. Ушаков під цей закон не підпадає, тому вирішили залишити післявоєнну назву. Хоча б краще вважає краєзнавець і проспектам давати імена видатних гуманістів аніж військовим діячам. Роспект закінчувався поблизу пам'ятника на честь англійського філантропа Джона Говарда. Важлива і сама постать гуманіста, і пам'ятник у вигляді сонячного годинника у стилі монументального мистецтва класицизму у Херсоні. Це єдина робота такого роду архітектора Василя Петровича Стасова. От тепер уже ми теж задумуємося, і такий вопрос виникав, коли блоком переміновували названня старого. города, в центре и вообще по всему городу в связи с законом о декоммунизации, возник вопрос, а не вернуть ли старое название Говардовское. Это как-то и город приблизит к европейским традициям, и вообще это имя очень важно, но также и Ушакова важно, конечно, но, но Говард очень-очень даже заслуживает, чтобы его имя было на карте города. Тем более, что есть есть и памятники, и могилы его в нашем городе. Так навсегда связала Херсон с, с Великобританией. И э, важно здесь выделять, вот как на мой взгляд, в названиях улиц не военных деятелей, не политических, а вот филантропов, культурных, научных деятелей. Это было бы важно для того, чтобы у нас были вот такие примеры. Для, для того для выбора своего пути, для жизни для, для ориентации, для подражания вот говард на это заслуживает полное право. Проспект носить ім'я прославленого флотоводця Федора Федоровича Ушакова. Доречно, ну, що саме на ньому стоїть пам'ятник адміралу Чорноморського флоту. Саме у Херсоні Федір Федорович 1785 року отримав першу свою нагороду орден Святого Володимира IV ступеню за успішну боротьбу з чумою. За його пам'ятником приміщення колишнього судомеханічного технікуму, нині один з навчальних корпусів морської академії. У кінці 19 століття тут була зведена перша Марійно-Олександрівська жіноча гімназія. Будову підірвали окупанти 1944-го, А вже на її фундаменті був побудований технікум. Трохи нижче на розі з перекопською знакова будівля для жителів Херсонська морська академія. Класична споруда у стилі тоталітарного класицизму з ротондою є визитівкою Херсона. І хоч вчаться в ньому моряки з другої половини ХХ століття, морохідне училище далекого плавання було засноване в Херсоні ще 1834 року. Воно розміщ... розміщалось тогда не здесь, воно размещалось в здании бывшего путевого домика Екатерини II. Це на території Адміралтейства, сейчас його вже не... нет этого здания. на улице красно Студенческой располагалась во дворах. А сюда переехала уже в 1885 году. Специальное отдельное здание, одноэтажное было построено. В 30-е годы это здание было перестроено. Оно было в три этажа, довольно высокое и такое солидное, крупное в стиле конструктивизм построенная. К сожалению, открыток и фотографии его не сохранилось. В годы войны это здание было разрушено, и в 1955 году построено вот это нынешнее здание, одно из самых красивых на проспекте Ушукова, надо сказать, благодаря вот этому круглой ротонде угловой. Так оно стало лицом города своєобразним за два століття існування вулиця змінила своє значення з граничної на центральну. Змінила навіть напрямок у 18 столітті. Пильною поштовою дорогою можна було дістатись з Херсона до Миколаєва. А на початку 20-го, 1907-й, на цій же вулиці відкрито залізничне сполучення з сусіднім містом. Вокзал став ще одними воротами Херсона, вписавшись у загальний архітектурний ансамбль. До Де вокзалу вона була. не ограничивалась вокзалом, она была э, магистральной шоссейной дорогой, которая вела в Николаев. Вот она позже за вокзалом там и сливается с, с, с Николаевским шоссе. И, может, обращали внимание на такую странность Херсонского плана, и, э, особенно если в гугле посмотреть, или вообще на план города Херсона, что там есть такое м, ответвление от, от Николаевского шоссе в сторону вокзала, улица Буденова бывшая. Вот она с проспектом Ушакова и сливалась. Вокзал преградил эту дорогу, и поэтому пришлось сделать такой, такой объезд через э, переулок Пугачева, площадь Ганнибала и на Николаевское шоссе. Ныне проспект Ушакова в длину, он не ровно 3 километра, <travaille> 3 километра 440 метров. Ran до, до Днепра, от, от здания вокзала. И э, главная улица, как я сказал, э, проспект Ушакова стал, в связи с разработкой нового генерального плана, это 44-й год, сразу после окончания, после освобождения города, вернее, был разработан вот новый генеральный план города уже как областного центра. И вот по этому плану э, главной улицей этого города становился проспект ужакова, а не Суворовская. За статусом центрального проспект мали оновити, щоб він став обличчям міста. У післявоєнний період і відбулось головне будівництво: проспекту Ушакова – розквіт сталінського класицизму. Архітектурні ансамблі з величними будівлями до сих пір є головною прикрасою. Хоча самих будівель на вулиці довжиною 3 кілометри 400 метрів небагато: 50 з одного боку і 35 з іншого. Вона фактично була. Е застроена такими ансамблевыми зданиями в стиле сталинского классицизма. Вообще это классицизм, такой его тоталитарный называют классицизм. Он был не только в Советском Союзе, он был в Германии, в Италии, в некоторых других странах, где были тоталитарные системы. Но, тем не менее, для архитектуры это было здорово, потому что такая цельный ансамбль проспекта возник вот от этого места, фактически от перекрестка с Суворовской до самого вокзала. Ну і вокзал теж був після війни перестроєн і перебріл більш такі класичні черти. З проспектом Хесонці пов'язують кілька міських легенд. Наприклад, що всі перпендикулярні вулиці тільки починаються від магістралі, а не пересікають її. Сергій Дяченко знайшов кілька фактів, які спростовують легенду. Наприклад, вулиця Пугачова у неї є вона і, з, і з лівої сторони від проспекту Шакової, і з правої з западної, і з восточної сторони вона продовжується за. за кладбищем. Есть еще казацкий переулок. Многие это и не знают, что казацкий переулок и улица Кулика – это одна и та же улица. Нумерация у них одна и та же, и здания с восточной стороны от проспекта Шукова, там первые, они тоже по адресу казацкий переулок там 27, потом у Кулика 29, номерация одна и та же. Вообще странностей много у проспекта Ушакова. Есть улицы, которые были просто приграждены они фактически выходят на, на улицу, но э, до проспекта ушикова но не считаются улицами. Так, например, улица Белинского. Она тоже пересекает проспект Шукова, просто она теперь часть этой улицы отдали под от больницу водников, э, к территории больницы водников отрезали. Такая странная улица, есть еще улица Декабристов, которая тоже есть с восточной и западной стороны. Вот, ну, это ее восточная часть, которая называется Парижская коммуна, ну, сейчас ее тоже переименовали, у нее нет адресов, но ну, фактически это тоже Декабристов. Дунайская флотилия, да. Да, Дунайская флотилия сейчас она называется. А наступный цикавый факт – не выгодка. Перший херсонський загальнодоступний парк розташовувався на проспекті Ушакова і тягнувся від Червонофлотської, нині Богородицької до Перекопської. 12 гектарів зелені рятували перших жителів Херсона у 18 столітті від спеки і вітру. Один з перших європейських парків був саме у Херсоні. От, от Богородицький до. До улицы Перекопской, вот туда, где, где и сейчас парк есть, вот тут наш парк Шевченковский нынешний, он был основан на, на остатках вот этого парка старого, еще, основанного еще в потемкинские времена, специально приглашенным сюда в Херсон садовником английским э Гульдом. Гульд и создал эту планировку. Там центральная аллея того старого парка, она как раз продолжала улицу Суворовскую, что и, что и понятно. Главная улица города Херсона, она переходила на другую сторону проспекта Ушакова, продолжалась тоже в виде уже центральной аллеи самого парка. И тоже там была такая лучевая планировка, только он делился на, на, на три части таких. Вот, еще была и южная часть, и северная часть. Вот, фактически на северной части... И возник вот нынешний парк Шевченковский. Он просуществовал, этот парк, к сожалению, недолго. Э, с, с начала 18 века, хотя Херсон и был уже объявлен губерским центром, э, но парк пришел в запустение. Что там очень много требовалось, тогда дерево очень дорогим было. Его фактически разворовали, распилили это дерево на, на, на нужды строительства, там еще на какие-то нужды. Потому что эти парки первые, конечно, требовали огромного колоссального ухода, там, полива, содержания. Эти деньги, этих денег уже с Петемкинских времен не было в городе Херсоне, поэтому следить было некому. Он занимал территорию 12 гектар тогда. И надо сказать, что не единственным он был парком. Был такой парк, э, э, и вдоль кошевой улицы довольно большой парк, чуть меньше по размерам. И так получалось, что на 20 тысяч человек было 20 гектар зеленых насаждений. Это нынешняя норма, до которой Херсон, к сожалению, сейчас уже не дотягивает. А для южных городов это и есть норма. До наших днів збереглась лише північна частина парку, який називався Денисівським, на честь віце-губернатора Дениса Гавриловича Карновича, який відновив його Олександрівським до 25-річчя царювання Олександра II, Тарасу Шевченківським, та парком культури і відпочинку імені вождя світового пролетаріату. Нині Шевченківський. Але крім власне парку на самому проспекті Ушакова розташовувався ще й бульвар. Залишки цього містобудівного проєкту можна віднайти нині. Хоча для більшості херсонців це звична алея. Для нас це привично. Казалось би, ну як це? От то широка і була можливість такое зробити. На самом деле це був отдельный проєкт. В середині 19 века проїжджа часть. улицы почтовой она была сравнительно небольшая ну, сколько там надо было она уже гораздо чем сейчас даже была чтобы две кареты раз, разминулись и э, параллельно вот такая же по ширине э, полоса была проложена в виде зеленого бульвара пешеходной такой дорожки от улицы гимназической ну, это ленина соборная от соборной до памятника Джону Говарду Почему до памятника городу? Потому что там Херсон заканчивался. На улице, вдоль улицы молодежной, была уже стена городская, она не крепостная, а городская стена, она была условная, ну, для того, чтобы обозначить сами границы жилой территории города Херсона и для того, чтобы тогда еще взимать плату для въезжающих в город на а, вот, плату на благоустройство города. И вот именно эти деньги и были потрачены на на строительство сооружения этого бульвара. Он появился в 1848 году во время и эту идею предложил губернатор тогдашний Херсонский Оленич Гниненко. Потом вот эту идею сооружения таких бульваров принял следующий губернатор Пести построил такой же бульвар От проспекта Ушакова до крепості він називався Пестілівський бульвар. Найстаріша будівля на Ушакова розташована ближче до Дніпра у купецькому передмісті. Як часто його називали херсонці не за адресою, а за прізвищем власника. Будинок Рабиновича зберігся до наших днів, розташований на розі з вулицею Дзержинського. Зараз братів Гошкевичей. Воно в початку ХХ віка принадлежало сім'ї Рабиновичів. Моисей Семенович Рыбинович, такой влиятельный и состоятельный человек, который возглавил Херсонскую хлебную биржу. И вот это свое здание он отдал как раз под нужды биржи, потому что это было удобно. Здесь рядышком на набережной находилась центральная городская пристань, от которой, с которой, на, на которой и шла отгрузка зерна. Херсон был одним из центров торговли зерном. Кстати говоря, когда открылся порт, до миллиона тонн зерна Херсон отгружал в год. Это огромная, огромная масса хлеба. Ну, и, тогда, и тогда Украина уже была житницей. Не только всей страны, но и за рубеж отправляли наш хлеб ну не только Херсон, еще много портов было. Для этих же нужд были построены порты и Скадовский, и Харлы. Вот. Ну вот, хлебная торговля занимала центральное место, и поэтому биржа, которая находится рядышком, тоже было удобно. А, а сам Моисей Семенович для себя построил особняк в другом месте, вот там недалеко от нынешнего краеведческого музея. К сожалению, это здание не сохранилось. Оно было роскошное, одноэтажное, особняк такой окруженным садиком небольшим. В годы войны в нем разместился архив немецкий. Там был лагерь для военнопленных и архив этого лагеря. И при отступлении, естественно, немцы, заметая следы, его сожгли. Ще одна з будівель може претендувати на звання найстарішої на Ушакова. Це архітектурний комплекс, архієрейський дім, зведений у 20-х роках 19-го століття. Кутова споруда, яка нинішньою резиденцією митрополита Херсонського і Таврійського, збудована 1875-го. Весь ансамбль є пам'яткою архітектури національного значення і зараз у стадії реконструкції. А з іншого боку, на вигляд нічим не примітний, окрім свого жахливого стану, триповерховий будинок. Але в історії міста цікавий об'єкт. Після жовтневого перевороту в ньому розташовувалась комуна, де всі жили великою родиною. Дорослі працювали, дітей виховували няньки, все було загальним: кухня, ванна, туалет. Але проіснувало комуна недовго. Людина, хоч і створіння соціальне, але більшість захотіла мати індивідуальну квартиру. Абсолютно задоволеними таким життям були лише митці. Послідні хто ще Эту идею поддерживал, это были такие интеллектуалы, интеллигенты, там, творческие люди, художники там, и другие музыканты. И, а, они продержались дольше всего, до, до конца 30-х годов. И, и потом эта идея окончательно себя исчерпала. Вот, и начали строить уже индивидуальное жилье, квартиры со всем оборудованием, с кухнями, с ванными и со всем остальным. З цього ж боку проспекту ще одна примітна споруда управління морського порту і нинішнє, і історичне. Набережна Ушакова це колишня одеська площа. Вона була головною пристаню у першій десятиліття існування Херсона. Сюди приходили судна з Одеси, тут завантажувались. Тому адміністрація порту розташовувалась на площі. Херсон примудрився мати морський порт, знаходячись у 90 кілометрах від самого моря. В самом начале проспекта Ушикова на такой при, прибрежной площади, которая, кстати, раньше и была площадью, называлась эта площадь Одесская площадь, находится одно из таких самых красивых зданий проспекта Ушакова Это управление Херсонского морского порта. Несмотря на то, что Херсон был основан в 18 веке и даже был морской международный порт, этот порт в 18 веке практически бездействовал. Ну, то есть порты у нас, понятное дело, были, пристани, но э, развитию международного морского порта мешало мелководье Днепра и устья, и, и устья Днепра и Днепровского лимана. И поэтому последнюю четверть 19 века шло активное строительство этого канала судоходного для того, чтобы дать возможность глубоко сидящим судам морским заходить, подходить к Херсону. 90 километров до моря и на, на протяжении всего этого расстояния действует вот этот канал. Канал сооружения само по себе очень сложный технически. И э, как раз это здание и было построено. Здесь инженерная служба находилась, которая этот канал и строила, и контролирует его до сих пор. Она называется управление дноуглубительных работ Херсона, Херсонского морского порта. Вот периодически этот порт, этот канал и до сих пор нужно чистить, чтобы его не заиливало, чтобы сохранялась эта нужная необходимая глубина. Эта площадь, она называлась Одесская площадь, потому что с этой городской пристани, которая находилась на набережной проспекта Ушакова, корабли пассажирские в том числе уходили в город Одессу. У нас все пристани были так распределены по направлениям. Была, была отдельная Олешковская пристань. Была пристань, откуда можно было перебраться в Гулую пристань. Например, в город Александровск, Запорожье нынешний. Туда вверх по Днепру, вниз по Днепру и в разных направлениях. Были пристани еще и разных судовладельцев. Там, например, одна из самых таких известных пристань, Коваленко или Пристань Кароводина. Возле некоторых пристаней устраивались рынки, базары такие. Как раз с левого свежие овощи, там продукты сельского хозяйства, которые привозились, тут же продавались, поэтому такой термин возник зеленых базаров. Такой вот у нас берег Днепра. У Херсоні назва Одеської площі збереглась, перенесена у район річпорту. Назва перемістилась за головною пристаню. Але не тільки площа носила ім'я Південної Пальміри. До неї спускала ще одеська вулиця. Така історія проспекту Шакова, центрального і поважного. На ньому ще розташовувалась перша херсонська електростанція, на місці якої збудований кінотеатр Україна, а зараз перетворюється на іншу споруду. На проспекті існував богоугодний заклад, який став народною лікарнею, а зараз обласною клінічною. На Ушакова – головні адміністративні споруди області: магазини, кав'ярні, ресторани. Нині це діловий центр міста зі своїм архітектурним ансамблем, невгамомним шумом, рухом автотранспорту із цікавою історією. про яку можуть розповісти вулиці рідного міста.